Ребята, всем привет! Изготовил такой симпатичный, красивый очаг. Вот с таким приятным огоньком. Галогеновые лампы использую. Еще раз повторяю, на светодиодах такого не будет. Даже хитрые китайцы уже изобрели, греющий кабель, ставят между соплом и светодиодами, но все равно эффект не тот. Лучший эффект огня получается на галогеновых лампах, ребят. Вот так оно выглядит. Делаю на заказ вот такие камины 3D. Это пар, подсвеченный лампочками. Очень полезно, красиво и безопасно. Кому надо, обращайтесь. Делаю на заказ любые размеры, управление с пульта. Под любой бюджет можно подстроиться. Очень много комплектаций.